Вітаю всіх, хто що не приєднався до нашої програми. Ми зустріли нашого першого гостя. Це кризовий психолог Елизавета Герасименко. Сьогодні ми говоримо про Те, як правильно ставитися до тих людей, які повернулися з зони бойових дій, з зони АТО. Бо сьогодні це ну, в чомусь може згадати колишню ситуацію, яка була з воїнами-афганістанцями, які поверталися да, з Афгану. І це були трошки інші люди. І те, що з ними... І досі може з деком кількома коїться, це е, неправильно сприйняття їх у суспільстві, я так розумію. І сьогодні, щоб ми не повторювали тих помилок, що ви можете порадити? Що, наскільки вони змінюються, це зовсім інша людина, чи вона просто на деякий час змінилася, а потім вона зможе повернутися у колишній свій стан. Что в заголезном и отбывается? Ну, действительно, человек, который прошел зону боевых действий, мы должны понимать, что сейчас часть э, наших мужчин вернется, те, которые прошли боевые действия, и те, которые не прошли боевые действия. И э, мировой опыт показывает, что даже те люди, которые не прошли боевых действий, но они там находились рядом, они слышали бомбежки, они все равно так или иначе ожидали, как бы, э, понимали, что есть в любой момент возможность оказаться там под пулями, под бомбежками бежка и так далее, у них тоже могут быть стрессовые проявления. То есть были в зоне риска да, смерти. Все скажем равно, так. да, они были. Но если человек прошел именно зону боевых действий, то там вот э, э, возможность развития изменений психики на какое-то время, оно э, развивается достаточно часто. И э, эти изменения, ну, наверное, там люди слышали такие названия, как афганский синдром, вьетнамский синдром, такую можно провести параллель. Действительно, это такое посттравматическое стрессовое расстройство, ПТСР, его так сокращенно психологи называют. Этот синдром действительно может развиваться у бойцов, он развивается не у всех. Проценты очень разные по мировой статистике на сегодняшний день. От 3% до 30 людей, которые прошли непосредственно боевые действия, которые испытали риск смерти, ну, усиливается, естественно, если там были ранения, если там были какие-то на их глазах травматичные события, гибель товарищей, ранения и так далее. Ну, не говоря уже о более каких-то трагических ситуациях, там, плен, и так далее, то здесь действительно риск развития посттравматического синдрома он достаточно высокий. Но вот даже цель может быть моего визита сегодняшнего одна из главных, это показать всем людям, нам с вами, родным, учителям, врачам, соседям, тем, кто едет в троллейбусе, в трамвае, что от нас с вами зависит э, вот частота развития этого ПТСР. Дело в том, что ПТСР развивается, ну, первые признаки ставят после трех месяцев, но э, есть отсроченные ПТСР, которые развиваются даже спустя много лет. И разовьется этот синдром или нет, зависит не только от того, травматичности ситуации, в которой был боец, но и от того, как его принимает общество, сложилась ли у него семья, реализовался ли он социально, нашел ли он себе профессию, потому что не только у нас, но в общем, во всем мире очень часто в армию уходят молодые люди, у которых еще нет семьи, незаконченное образование. Ну вот, скажем так, в реалиях нашей войны очень многие молодые люди они бросили свои учебные заведения и ушли добровольцами. И вот этим людям им очень трудно, потому что в военных условиях у них психика меняется определенным образом. Вернувшись назад, им очень трудно будет найти себя, реализовать. И именно вот от того, как его общество примет, будет зависеть, разовьется у него этот ПТСР или нет. Конечно, это во многом зависит от ресурса развития личности. От того, насколько она социальна, насколько развита, насколько человек уже имеет опыт проживания каких-то сложных ситуаций. Ну, там, те же спортсмены или, там, ну, допустим, там экстремалы какие-то. Ну, им немножко проще. Есть люди совсем домашние, мягкие, им, конечно, намного сложнее. Но в любом случае очень много зависит от нас с вами. И вот для того, чтобы мы помогли этим демобилизованным бойцам не выйти в ПТСР, мы должны знать некоторые простые вещи. Мобилизов, э, боец, который приходит после боевых действий, он имеет несколько типичных, он может иметь несколько типичных изменений, которые семья видит, и очень часто люди воспринимают это как личную обиду, как личное невнимание и так далее. Ну вот, например, один из самых э, частых симптомов – это так называемая повышенная бдительность бойца. Это та реакция, которая помогла бойцу выжить, потому что он готов за секунду собраться и дать ответную реакцию. В чем это проявляется у бойца, который приходит домой на улице, еще где-то повышенной агрессивностью. Но ну, мы ничего не можем сделать. Невозможно чайник отключить, чтобы сразу перестал идти пар. Из него какое-то время выходит пар. И мы с вами должны понимать, что пар этот выйдет. И этот там, родной там, муж или сын, или э, там, сослуживец наш, сосед, он кричит не потому, что он грубиян, не потому, что он там алкаш или там, ну, Всяко. я просто была свидетелем, как обзывали людей, которые из зоны АТО... Я просто была свидетелем нескольких сцен нехороших. Вот. Это гипербдительность, она пройдет. Чем более мы спокойно будем принимать этого человека, тем Ну, как принимать? Не да. звертать увагу, намагатися намагаться заспокоить, чи взагалі игнорировать? Если это семья, то это мягкое принимающее игнорирование. То есть дайте выпустить пар. Психологи говорят, что ну вот, агрессия, аффект, да, ну, в среднем длится 15-20 минут. Но вы знаете, что там ваш муж, например, или сын вернулся из зоны. Он прошел действие и так далее. И вот по какой-то причине там, не знаю, что-то там, вещь там лежит, там вы что-то туда сказали, или вы хотите у них учить, этот человек начинает кричать. Но даже можете время засечь и спокойненько быть рядом, слушать 20 там 15-30 минут он покричит, он успокоится. И когда он выпустит пар, дальше разговаривать. Очень важно после этого дать человеку понять, что вы на него не обижаетесь. Все в порядке, я тебя слышу. Давай решим, как лучше. Если там очень хочется, вот семья ждала этого бойца, хочется пойти там в кинотеатр, в гости и так далее, а бойц пока не хочет. Дайте ему этот выбор. И ну, совсем не обязательно сидеть рядом с ним, охранять его и никуда не идти, злиться, потом обижаться, что мы тебя ждали, вот теперь сидим. И нам мысль Идите в, в гости, идите в кино, дайте угу, ему побыть угу. самому. Придите с хорошим зарядом, улыбнитесь, угу. обнимите, скажите, что вы рады, что человек побыл, отдохнул. Этим людям очень часто хочется побыть самим, потому что они все время были в ситуации подчинения, в ситуации окружения большого количества людей. Угу. Им очень нужно уединение, угу. и поэтому такая агрессивность она может быть. Единственное, что, конечно, в этой ситуации, кто очень сильно страдает, детки. И э, не надо там. Э, а дергать этого папу, кричать, там, ты чудовище, закрой рот, там, иди к психологу, боже угу. упаси. Надо просто ребенку сказать, папа успокоится, все будет хорошо, все наладится, папа будет спокойным, добрым, мы тебя любим, папа, все. То есть спокойно ну, вывести ребенка. Если у мужчины активная реакция, просто ребенка вывести, не, не стереть, не вопить, не закрывать рот. Вы, дайте выпустить пар. И после этого обязательно какая-то фраза о принятии, что сейчас все хорошо, ты в безопасности. Угу. Мы хотим сделать так, как хорошо тебе. Вот ну давай подумаємо, як как... і так, щоб це було лучше сім'я. Що ми можемо в місті і так далі. А далее. чи нема тут такої небезпеки, що людина звикне до того, що він буде повсякчасно так випускати пар, і це від цього буде страждати взагалі його родина? Якщо він звикне так робити, ну Когда такие ситуации возникают, и вы видите, что, допустим, что это постоянно, часто это фиксируется, или, например, это поддерживается алкоголем, угу. ну, то, конечно, вот повод идти к психологу. А как же тут вмовить? Адже людина, она же не усведомляет, что ей треба психологическая помощь. В этой допомога. ситуации очень важно сказать, и эта фраза в кризисной психологии, она самая важная, самая ключевая, что то, что с тобой происходит, это нормальная реакция на ненормальную ситуацию. Угу. И закон психологии, это называется нормализация. Когда человек кричит, поверьте, он не хочет кричать, он тоже переживает, и он кажется себе ненормальным и больным, и от этого он заводится и расстраивается, еще больше. И очень важным моментом является сказать такому человеку, что «дорогой, угу. я знаю, что ты меня любишь, я знаю, что тебе дорог наш сын, но я знаю, что тебе очень тяжело сейчас держаться эмоции, потому что ты многое пережил». Очень важно при этом не лезть человеку в душу там, ты убивал, не убивала, ты видел, как там ногу оторвало или что-то, можно спросить там, с кем ты дружил кто тебе помогал, а кто вам оказывал медицинскую помощь, а доводилось ли тебе кому-то оказывать медицинскую помощь, а можешь ты меня научить там накладывать тот жгут или что-то. И если человек доверяет жене, там, допустим, да, он и расскажет что-то чуть больше того, что его болит и тревожит, но очень часто мужчины просто не берегут своих жен, и они не хотят на них выгружать. Именно по этой причине и надо идти к психологу. Потому что действительно бывает так, что боец перенес очень тяжелые травматичные события, но не хочет этим грузить свою жену. И это не проявление его нелюбви, наоборот, он таким образом пытается беречь своих родных и не рассказывать. Поэтому тут важно не так, как говорить о том, что видел, как, как ты себя чувствуешь, что тебе страшно, больно, обидно, как тебе. То есть разговор о чувстве, а не о событиях. Если есть доверие, если есть, ну, готов человек рассказать, потому что некоторые бойцы и рассказывают. И рассказывают один, и второй, и третий раз, и потом уже этих жен, как бы им тогда надо, бывает, идти к психологу и тоже учиться защищаться от вот такой негативной информации, но ну, учиться принимать эту информацию. Uh -huh. Если, например, боец рассказывает какую-то сцену там, когда он в эффекте там, ну, проявил какую-то жестокость и, и так далее, то а, поддержка опять-таки жены состоит в том, чтобы сказать, что понимаешь, в тот, тот момент тебе было трудно, в тот момент ты не мог по-другому, в тот момент э, там решался вопрос жизни твоих товарищей, твоей жизни, и ты поступил на тот момент. Так, как мог, по-другому было нельзя. Но сейчас ты в безопасности, тоже очень важная фраза, сейчас ты в безопасности, сейчас все хорошо. Вот. Вот эта агрессивность, она может проявляться у людей, которые оттуда пришли по отношению, ну, к расслабленным, отдыхающим людям, там, мы там то, а вы тут там в ресторанах, еще да, где-то. Особенно или... негативно, да. особенно на молодь реагуют, да, да. Или, например, там, или там на своего ребенка, угу. может, мы там то, а ты тут лоботряс, еще что-то. Угу. В такую ситуацию очень важно этим тоже людям, прошедшим боевые действия, сказать, да, правда, вот, ты много вынес, и... Мы все благодарны, что благодаря тебе мы можем. Вот в этом твоя заслуга, вот это твоя миссия. И, наверное, ты что там и был для того, чтобы жизнь-то продолжалась. Ведь люди шли туда защищать страну не для того, чтобы все тут умерли или все от разрыва сердца, скажем так, инсульта, попали в больницу. Люди, ну, большая часть людей, этих, которых я знаю, шли для того, чтобы защитить нормальную жизнь. И эту нормальную. Просто в этот момент надо поблагодарить за эту нормальную жизнь, что вот спасибо, что вы смогли дать возможность существованию, сохранению такой нормальной жизни. И для человека это очень важно, потому что от того, принимает общество или нет человека, пришедшего с войны, зависит процент ПТСР. Вот если после Вьетнамской войны американские солдаты пришли домой, и общество их не приняло, считало их там садистами, зверями и так далее, то э, после, за 8 лет после окончания войны... Погибло от суицидов 50 тысяч. Это столько же военных, сколько их погибло во время Вьетнамской войны. Эта цифра очень известная. Все психологи, ну, кризисные ее знают. То есть люди, которые не получили поддержки общества, они э, не могли найти себя, понять, объяснить, для чего все это было. И вот у них выход не просто в ПТСР, очень высокий выход был в суициды. Угу. Если в Израиле боец, который служил, что бы он там ни делал, охраняет, стреляет и так, и так далее он герой, там самый низкий уровень ПТСР, там он равен 3%. То есть от нас с вами очень много зависит, будет этот синдром или нет. Но я хотела бы остановиться еще на двух очень важных симптомах, о которых всем людям обязательно нужно знать. Значит, это симптом изоляции, то есть когда человек не может общаться со своими родными, и синдром навязчивых воспоминаний. Вот если о втором синдроме, может быть, я уже немножечко подошла в первом моменте, в тот момент, когда жена говорит, пошли в кино, пошли к друзьям, а супруг говорит, я хочу побыть сам, это вот та самая изоляция, то самое желание побыть самому, эти люди думают, что их никто не может понять. Они не могут поделиться своими переживаниями ни с кем. И опять-таки, эта привычка не может человек на войне открыть все свои чувства. Если он откроет чувства, он все время будет бояться, он все время будет тосковать там, о жене, о маме, переживать, волноваться. То есть он просто от этих чувств он не сможет ни воевать, ни, ни, ни дня там находиться. Поэтому в военных, в военной ситуации военный человек, он свои чувства сворачивает, Он их, грубо говоря, замораживает. Угу. И когда эти люди приходят домой, они такие заморожены. И очень часто, опять-таки, я сталкивалась, и я даже знаю такие случаи, когда жены начинали фантазировать на предмет того, что, конечно, там были волонтерки, там кто-то что-то, вот он там с кем-то чего-то, меня забыла, я его тут ждала. Угу. Начинают, да, подозревать в изменах неверности, устраивают сцены. А человек просто, он он заморозил свои чувства, и ему надо помочь их отморозить. Mm -hmm. И когда человеку плохо, он хочет побыть сам, или он просто там не идет на контакт. Вот телесные тоже такие вещи, как обнять за голову, погладить плечи, подержать за руку, сказать, что там я счастлива, что ты рядом. Мне важно, что ты просто рядом со мной. То есть вернуть доверие и немножечко отогреть, как Герда Кая отогревала, вот представьте, это сердце замороженное, потому что если оно будет размороженным, оно разорвется от боли, от страха. Это вот просто надо очень понять. Вот вы просто представьте замороженное сердце своими ручками, своими глазками, отогрейте его. Еще очень такой важный симптом, который очень важно знать и который приводит иногда к очень травматичным э, последствиям. Э, вот... Э, один вьетнамский ветеран, который приезжает в Киев и проводит тренинги, рассказывал о своем сослуживце ветеране, ветеране Вьетнамской войны. Ну, есть такой синдром навязчивых воспоминаний, когда какой-то звук, который напоминает ту ситуацию, в которой произошел боевой стресс, человек попадает в те события, когда это было. Ну, ну, например, Жена жарит мясо, а человек перенес, он был в горящем танке и рядом горел горил его товарищ, не дай бог. В этой ситуации человек может попасть в ситуацию боя. Мысленно. он может начать защищаться, он может начать кидать предметы, он может начать прятаться, он может начать кричать. То же самое я призываю сейчас всех харьковчан. Я вот живу недалеко от парка Победы, и мне так стыдно, что чуть ли не каждый вечер вот там у нас ресторан, и там звучат петарды. Сейчас такие громкие звуки могут переводить к жутким травматичным реакциям у этих бойцов. Когда они слышат взрывы, эти люди могут падать, они могут ударяться, они скрываются от того воспоминания, которое произошло в момент опасности. Это же не только тех переселенцев, которые приехали из этих страшных зон, які... да. и дети тоже Поэтому Я очень страждают. прошу всех хорьковчан, всех, кто меня слышит, рассказывайте знакомым, детям и так далее. Нельзя сейчас включать петарды, ну, зажигать резкие звуки. Это касается и переселенцев, которые были под бомбежкой, и людей, которые были под градами. И э, вот тут еще такой момент, э, что ну, очень часто женщины, дети любят сюрпризы. Подойти сзади, обнять там, э, спящий человек спит там что-то на него ни в коем случае то есть если ребенок перенес э, человек прошел боевые действия вы заходите в комнату вы должны постучаться и тихо сказать дорогой я здесь можно я зайду вот та ситуация которую я хотела рассказать э, э, то есть перешел ветеран с вьетнамской войны вот, он сидел, занимался там спокойно за компьютером, в совершенно нормальном состоянии. Зашел его сын, взвел игрушечный пистолет, mm -hmm. услышал отец курок, и он рефлекторно, он убил своего сына. То есть, ну, после этого, как бы, мы предлагали лечиться, и все. Ну, в общем, он как бы сам чуть ли не настоял. Он отсидел потом два года тюрьмы, сына было не вернуть. Ну, это, это ну, вот, очень, скажем, крайняя ситуация. Но вот, чтобы понимали, насколько рефлекс после военных действий может быть глубоким, и он не щадит никого. Но это не значит, что ваш человек ненормальный муж или человек. Во-первых, это, как я сказала, это вот как после ожога, Долгое рубец, да, и он долго-долго заживает. И от того, что мы будем делать, сыпать туда соль, тереть его наждачкой, э, или мы будем э, мазать мазькой, перевязывать. Будет зависеть, как долго будет этот рубец. Он пройдет, особенно если мы будем помогать. Но, к сожалению, вот опыт афганской, например, войны, когда людям платили деньги, э, какие-то были льготы, но не было психологической реабилитации, угу. Ученьому багатьох був ПТСР, залишився. Вже чимні багато афганців з ПТСР їдуть сейчас зїжджати в Україну, тому що вони більше нічого не можуть, вони у них зруйновані сім'ї, вони не знайшли роботи, вони себе мугуть релізувати тільки на. Ну, ті, хто чи а, то э, затопив алкоголем цей біль і вже його нема, бо не зміг знайти себе в цьому житті, або ж дійсно він залишився агресивний і шукав, от так найменцем шшов на війну, будь-яку. Я хочу сказать, что сейчас очень важно, чтобы родные шли за помощью. У нас угу. очень много проектов в Харькове, в интернете угу. можно набрать. Там есть на Гоголя 7 центр для демобилизованных. Есть, я знаю, батальон Азов открыл свой там реабилитационный центр. Я там не была, но знаю, что есть. Вот я психолог областной библиотеки для юношества, и я всех приглашаю, у нас есть сайты, есть телефоны, пожалуйста, оставляйте свои координаты, я перезвоню каждому, надо вопросы, надо посмотрю, проконсультирую, помогу, подскажу, где в Харькове можно пройти какую реабилитацию бесплатно, вот, и мы, собственно говоря, со следующего месяца стартуем такой проект в нашей библиотеке для юношества семейные встречи, где мы будем помогать бойцам интегрироваться в их семьи, мы будем собирать раз в месяц семьи демобилизации, и я, как арт-терапевт, с ними буду работать. Мы будем какие-то делать очень интересные вещи, когда родители, там, муж, жена, ребенок вместе будем проводить какие-то хорошие там, конкурсы, игры, упражнения, которые помогут нормализоваться семейной обстановке. Главное действовать. У нас в Харькове очень много возможностей. Главное, чтобы мы все знали, что это не... Психіатрія це не то, що якісь необратимо, це рубець, который ми вместе з вами можемо допомогти в душах наших захисників. Дякую їм Да. Ліза, я дякую вам, Єлізавіта Грисименко, кризовий психолог. Уже не залишайтеся байдужими до своїх близьких, до тих, хто поряд із вами. Давайте допоможемо один одному. Ми рухаємося далі.